Доброго воскресного дня и поздравляю вас, дорогие братья и сестры, со светлым праздником Рождества Христова. Это день долгожданный. К нему мы готовимся рождественским постом. К нему мы готовимся духовно. К этому празднику люди готовят подарки для своей семьи, праздничный стол для своих близких. И, конечно, вновь и вновь, вот когда приходит этот день, я думаю, каждый человек испытывает необыкновенное радостное духовное чувство. И с особой радостью, конечно, нас переполняют эти чувства в Храме Божьем на праздничных богослужениях. I'm yeah. you yeah. Крепкий святый, бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый, крепкий святый, бессмертный, помилуй нас, Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, чисты грехи наши, владыка, прости, беззакония наши. святы, посети, серии немощи нашей, имени Твои ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присне, и во веки веков. Аминь. m Помолимся, Господи, моли, моли. Господи Иисусе Христе Боже наш, благослови мы пять хлебов и пять тысяч насытимый, сам благослови и хлеб и сия, пшеницу вино и ерей, и умножите я во граде всем и во всем мире Твоем. И вкушающие от них верные освети, я котыси благословляю и освещаю всяческая Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, собезначальным Твоим отцем и і все святыми, і благими і животворящим Твоим духам, ныне и прессно, и во веки веко. Спасительным светлым праздником, Днем Рождества Господа и Бога и спаса нашего Иисуса Христа. Уже стало доброй традицией, что в третий день Рождества Христова, когда Церковь вспоминает день Святаго Архидиакона Стефана, правящий архиепископ нашей Пинской Лунецкой епархии Владыки Стефан совершает в городе Барановичи торжественную литургию. Не стал исключением и этот год Владыка поздравил Барановичскую паству с Днем Рождества Христова. А духовенство и народ горячо поздравили своего любимого владыку с Днем Ангела. А после богослужения состоялся уже традиционный рождественский концерт духовной музыки в Доме культуры. Святаго Евангелия чтение. Тебе, Господь, тебе. Речи Господь притчу сию, человек некий бедомовит, и же насади виноград, и оплотом огради его, и скопа в нем точила, и создаст стол, и вдаде и делателем, и отыде. И даже же приближися время плодов, посла рабы своя делателям, прияти плоды его, и емшие делатели рабов его, Овога убабиша, овога же убиша, овога же каменем побиша. Паки посла ины рабы, множишие первых, и сотворишь им так уж день. Последи же посла к ним сына своего, глаголя устрамятся сына моего. Делатели же, видевши сына, реша себе, все есть наследник, придите, убием его и удержим достояние его, и емши его, изведоша вон из винограда и убиша. И когда оба придет господин винограда, что сотворит делателям тем, глаголоши ему, злых, зле погубитых, и виноград предаст иным делателям, и же воздадят ему плоды во времена своя. Глагола им Иисус не стелечли николи же в Писаниях, камень Его же не вреду сотворишь, азии сей бысть во главу угла от Господа быстие и есть дивно воочию, во очи Отцы, братья и сестры, праздник Рождества Христова, праздник радости, праздник мира, праздник света. И все это воспели ангелы Божии, праздник Рождества Христова словами, слава Вышнему Богу и на земле мир, человека благоволения. Мы все с вами жаждем мира, хочем жить в мире с теми людьми которыми нас окружают если те какие-то нарушения мира не строили, мы все с вами переживаем за наш братский соседний народ как говорят потом потому что, что нет мира между людьми между народами государствами потому что некоторые люди Отклоняясь от, от правды Божией, идут своим путем не Божиим, а человеческим. Мы всегда получаем, когда находимся в храме, слышим слова священника за богослужением: "Мир всем вам". И когда вы при встрече с священником подходите, башка батюшка "Слышите, священник говорит тоже словами: 'Мир тебе' или 'Мир'". Вам. Это желание мира душевного, спокойствия, только с добрым настроением, когда мир в душе. Вот с этого мира душевного каждый видит мир в семьях, мир государства. Будем всегда пребывать в мире, молить Господа потому что Господь принес мир на землю, мир Божий. Вот мы к этому миру будем, будем все стремиться, будет мир каждому из нас в сердце, будет мир в каждой семье, в каждом доме, в каждом городе и на всей нашей белорусской земле. Также ангелы воспели на земле мир в человеческое благоволение. Мы должны творить благую волю, хорошую, та воля, которую нам дает Господь наш Иисус Христос. Господь нам всем даровал свободу, но человек порой отклоняется от этой свободы, делая выбор не Божий, а свой выбор идет путем греха, нарушая мир, нарушая волю Божию. Вот проводим мы всегда в мире, в выполнении воли Божией, и тогда Господь мира и любви будет со всеми вами. Я вас поздравляю с праздником Рождества Христова. Дай Бог вам мира, душевного мира Целесного. телесного, и радости от Господи Иисус, Господе Иисусе Христе, потому что Господь сказал, радуйтесь и пребывайте в мире с радостью, а с вами есть во все за скончания века. Аминь. Будем радости, будем Господом. все с праздником, храни всех вас Господь. Отчего сердце поздравляем вас, дорогие братья и сестры, со всеми совершившимися событиями. Поздравляем нашего правящего архиерея с Днем Ангела. Сейчас идут святки, время радости и торжества. Вам желаю духовной радости, мира и любви в ваших семьях и в тех ваших послушаниях, добрых делах на которые вас поставил Господь Божьего в помоществовании. Храни вас всех, Бог!